Ну что, друзья, я просто в восторге. Я не знаю. Это для меня настоящая победа, настоящий подвиг. То, что я прошел эту дистанцию, поставил лагерь на том месте, на котором хотел. Вот так вот он сейчас выглядит. Там вон закинута удочка. Конечно, она уже закинута бог знает сколько времени, но до сих пор ни одной поклевки не было. Ну и все равно я уже скушал ту рыбку, которую поймал до этого, а это был кайф. Запил это все кофейком. Красота.